Лайфхак. Если не сливается вода, проверяем насос. Через вот это отверстие, там будет вот эта крыльчатка, она у меня не вращалась. Перевернул стиралку, открутил, на 3 болтах он держится. И выпала вот эта штука. Это обломанное сверло, когда-то в кармане, видимо, было, стиралось. Теперь ставим насос обратно, и машинка должна стирать.